Итак, всем привет! Сегодня мы в лесу, я в защитных очках, безопасность. Вот. И сегодня мы будем снимать отстрел по разным предметам. Ну, в принципе, это обычные бытовые предметы, да, и но интересно, что с ними сможет сделать этот калибр, потому что много людей в комментариях писали, что вот это там детская игрушка, детский магазин, это все слабенько, ничего оно там не пробьет, ничего не защитит. Теперь я точно могу помидора не бояться. Ну и так далее, и так далее. Поэтому у нас здесь помидор, которого не надо бояться, яблоко, банка с напитком, сок детский, такая капуста, это не капуста, это салат айсберг или что такое. Стандартная консервная банка, бутылка с водой, классика. И здесь у нас кусок льда. Посмотрим, что сможет этот пистолет нам показать по этим продуктам. Ну, поехали. Кстати, хотел сделать небольшую коротенькую вставочку в этом видео об аксессуарах, которые я использую вместе с этим пистолетом. Ну и так далее, и так далее. Итак, небольшая вставочка про аксессуары. И первый и самый, наверное, приятный с эстетической и практической точки зрения аксессуар — это вот этот кейс. Вообще очень классный, очень нравится, очень твердый пластик. Ну, просто крутой. Внутри поролоновая вставочка, которая нарезана мелкими квадратиками, вырвал сколько тебе нужно, там под определенный, там какое-то твое оружие или какие-то твои вещи. В общем, супер вещь, вообще рекомендую. Вот этот бренд конкретно, абсолютно не реклама, ничего, но мне понравился, я как бы заказал, вот, и не прогадал. Есть впереди клапан для сброса давления, не знаю зачем, кто-то будет, может, путешествовать на самолете с какими-то там более, ну, как сказать, такими нежными вещами. То есть вот эта вещь супер. Теперь, для наглядности, достаю пистолет. Еще один аксессуар, это такое крепление для фонаря на планку Пикатини. Алюминий, дешевенько, порядка 10 евро. Монтируется элементарно за 5 секунд. Вставил на планку, затянул, все, включил, выключил. Для пострелушек на даче в темное время суток. Вот. Точно так же снимается. Открутил барашек, снял, убрал. Все. И, наверное, очень важная вещь, это не совсем аксессуар, скорее больше расходник, это силиконовое масло. Всегда использую после каждой стрельбы. Там отстрелял, не знаю, 10 баллонов. Вот, смазываешь пистолет, смазываешь в рукояти, куда вкладывается баллончик с газом, капнул на клапан, капнул на сам этот барашек, который выкручивается, иглу прокола, вот, и капнул на прокладочку. Все. Вот. Перед тем, как заряжать пистолет, я капаю вот в пакетик со снарядами, прям капаю силиконовое масло, и потом эти снаряды заряжаю уже в пистолет. Офигенно, очень мягкий прогнозируемый спуск, ничего не застряет, ничего, все плавно работает, классно, супер. И тем самым, ну и точность как бы, ну и в принципе получаешь больше удовольствия от стрельбы. Вот. Ну, в принципе, коротенькая вставочка, возвращаемся обратно. Итак, начнем. Расстояние порядка 2,5-3 метра. Так, помидор в мясо. Ну, добил помидор. Ой, кусочек яблочка отлетел.
Ну и, конечно же, гвоздь нашей программы — лед. Не знаю, что из этого получится. Пару выстрелов, потом пару выстрелов в слоумо. Яй. Ну так надо было сразу в слоумо, я же не знал. А теперь посмотрим на результаты, что у нас тут есть. Банка оказалась не пробита. Ну, чуть-чуть повреждения какие-то есть. Как бы вмятины. Вот вмятина вкусная. Вот пара вмятин, вот вмятина. Но пробития ни одного. Но это бандюэль. Тут банка, будь здоров. Так, что по капусте? Вход, выход. Как бы показать? Так. Выход, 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 вход, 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 вход. Ну, в общем, капуста насквозь. Что по помидору? Помидор у нас имеет приблизительно такой вид. Такой красивый. Красивый лед вы видели. Вот. Детский сок, понятно, отверстие, здесь выход, все пролетело. И баночка. Баночка. Так, это наша баночка. Так, вот это, наверное, вход. Ну и потом ее разорвало. А вот отпечаток от выхода. Ну, выхода нет, но выхода нет, как говорится. Вот. Теперь наша бутылка, в которой есть сколько-то шариков, она вся в отверстиях, как бы. Это понятно. Бутылка, кстати, тоже очень твердая. И я не знаю, будет видно, не будет. Она прям, ну, такая злая. Вот. И яблочко наше. По яблочку было одно попадение, к сожалению, не в центр. Вот, но как бы. То есть яблоко, в принципе, не помеха этому всему делу. Ну, вот как-то так. Такие получились тесты. Лед разлетелся просто на шрот. Ну, а все остальное вы видели. Так что так. Ну, результаты вы все видели. Каждый будет решать сам, подходит ли такое оружие или подобное оружие кому-то для чего-то, для каких-то целей. Я считаю, для развлекательной стрельбы это очень крутая штука. В принципе, повеселиться где-то на даче, на природе и научиться каким-то базовым вещам при стрельбе из пистолета. Это отличная вещь. Ставьте пальцы вверх, дальше больше.